Уже настоящая зима у нас. Что, давай одеваться, красотка. Приобрел я пилу. Но что-то Юрич пока отстает. Только зря ухайдокался. 4 часа, короче, шел сюда. Еще он немного плутанул тут перед подъемом. Печка почему не топится? Кровь такая. Из одной миски наяривал. Юрич остается у нас на хозяйстве. И эту туда же. Пока оставим так в чурочку. Юрича нету. А я упал? Да вы че? Всем привет. Уже настоящая зима у нас, выпало сантиметров 7-8 снега. Идем на Ягодное. 2 собаками. Метель, Янда. Что, давай одеваться, красотка. Красивый оранжевый ошейник. Так, включить надо. Все работает. Так, теперь метель, старушка наша. Все, молодец. Она хоть у нас и не убегает далеко, но по старой памяти может засоболевать, а голосок-то слабоватый. Собаки готовы. Сейчас сам буду собираться. Иду сегодня не один, иду с Юричем снова, с помощником. Он вызвался со мной прогуляться, помочь мне там унести пилу, приготовить дров, чтобы уж нормально, не как я в тот раз вручную пилил. Приобрел я пилу, бензопилу. С нынешними ценами это, конечно, неблагое дело, но ладно, тут мне на сентябрьском аукционе продалось 2 соболя. И мне денег, которые за них перевели, немножко еще добавил, хватило купить бензопилу. Но что-то Юрич пока отстает. Я вот уже и собакой делал, и сам уже почти собрался. Он все еще где-то на подходе. Идем на 3 дня. 2 ночи, 3 дня. Рюкзаки. У меня рюкзак получился 17 килограмм, взвешивал дома. Так, собаки что-то забеспокоились. Что-то кого-то услыхали. Сейчас отпустим. Отпустил, теперь уже что-то пожалел. До тракта-то не так и далеко. Ну, в общем, рюкзак у меня получился 17 килограмм. Ну и у Юрича тоже порядка 15 килограмм, учитывая бензопилу и топливо. Забрался за собаками. Лес, ручей залез. Собаки там пытались соболя гонять. Я здесь вот вылажу. Полез зачем-то к ним. Непонятно. Ни лая не было. Прибор не показывал, что они лают. А я полез. Вот теперь выгребаю уже минут 20. Всего-то 500 метров. Но туда и обратно уже километр. Зачем полез, непонятно. Думал, не слышу собаку. А она просто в следах медленно там, видать, колупалась, разбиралась. Только зря ухайдокался. В этот раз быстро не получилось дойти до речки. Без 5-4. 4 часа, короче, шел сюда. Вот так вот охота с собаками. Удлиняет путь в 2 раза по времени. Уже есть и пить охота. Ой, надеюсь, Юрич уже дошел. Хотя бы чай вскипятит, пока я тут телепаюсь. Сейчас воды попью. Ох, вкусная вода. Ну, осталось недалеко. Полчаса примерно. А сегодня день такой в плане и был. Дойти, до дров напилить. А уж охота так попутно. Вроде уже подхожу. Да, осталось 200 метров. Чуть больше 200. А дыма не чувствую. След у Юрича есть.
Это Янда вернулась уже. След Юрича есть, главное, на тропе. Еще он немного плутанул тут перед подъемом. Ушел вправо. Я пошел по тропе как надо. Следа нет, думаю. Звонить уже собрался ему. Связь тут вроде мало-мало есть. Но пока телефон включал, смотрю, след появился, но уже слева от тропы вышел. То есть он сделал круг, обрезал и выскочил на тропу. Но дыма что-то не чувствую. Вроде и ветер-то в эту сторону. То ли не затопил, то ли просто я не чувствую. О, уже расчищен снег. Костер почему не горит? Печка почему не топится? Я выбрать не могу, какой дом-то, где вы живете-то? Я-то тут жил. Но если вдвоем, наверное, там надо. Но она большая сильно. Не смотрите фильмы мои, да? Что там, Николай? Спичку не зажигайте. Раз сюда. Согрели? Как там фильм-то? На руку одеть такой. С этой пилой. Сейчас проверим. Кровь такая. Теперь жить можно, да. Ой, теперь нахуй. Я бы там еще в бугре, думаю, блин, завести ее, напилить. Из одной миски наяривают. Что-то у вас быстро кончилось, собаки. Я даже поснимать не успел. Чего свистишь? Чебрец тут же, да? Ну, это тоже нормально. Это досыпается, да. Чай с чабрецом у нас сегодня с утра. Да и вчера был вечером тоже. Хорошо. Сосульки не таяли. Я же за водой-то не ходил. Сосулек наломал. Утренний чай будет с сосулиной водой. Сосулевой водой. Я с собаками отчаливаю. Юрич остается у нас на хозяйстве. Будет дрова готовить. Мы пойдем соболевать. Пошли. Где твоя подружайка? Что-то сегодня собаки мои халтурят. Лаять лают, а толку никакого нет с этого лая. Пока они путем не работают, будем заготавливать чагу. Большие кусочки. День сегодня получился разведочный. Пошел от зимовья, собаки там брали след соболиный, работали. Около часа по нему, но не залаяли. Поэтому шел просто по тропинке, дошел там до одних затесок, в сентябре месяце был здесь. Видел типа путика протесанного, пропиленного, прошел по нему. Вышел еще на одну тропу и вот закольцевал маршрут. Сейчас возвращаюсь к тропе и к зимовью приду скоро. Но хотя бы кольцевой маршрут прошел.
Теперь буду знать, где, куда выскакивать, на какую тропу, чтобы быстро вернуться к зимовью. Наткнулся вот на такое ведро. Непонятно только. Оно так проросло, дерево с ним. Или уже повешали его сюда. Вернулся на базу. Юрича нет. Видимо, дрова готовят. Вот уже такую кучку натаскал. Чаек тут у него, вода кипятится. Я, блин, прямо такой повар. Становлюсь сам себя, блин. Это угораю. О! Чашка супа. Нормально. Гороховый. Пойдем. Сережа, у нас есть выбор. Суп куриный с вермишелью. О, вот это лучше. Если мы туда пойдем сейчас, значит гороховый надо. Я думаю, что не пойдем вообще. Пилить надо. Да, это кого 20 минут сейчас нахуй. Конечно. Вот это давай. Вот так вот, Валя. И эту туда же. И туда же ее. Не посмотрели рецепты, сколько варить-то? 5-10 минут. Нормально. На вкус будем пробовать. Да? Зажарка разогревается. У меня жена технолог. Мать повар. Вообще. Вообще должно быть все В крови. Я вообще избалован. Готовка в крови должна быть. Нет. Я лень, блин. Это еще оставим для каши. Конечно. Я говорю, поварство в крови. Ну дома-то я лень вообще, блин. Я голодный хожу. Красота. Теща так до сих пор не верит, что я в лесу могу суп сварить. Говорит, ты что ты ешь? Я говорю, ничего не ем. Голоду умирает. Наперили дров маленько. Пока оставим так в чурочках. Отчаливаем во второе зимовье. Будем там тоже готовить дрова. Ночевать завтра на выход. Все, собаку выпускаем. Как идем-то, кстати? Вот так идем, а потом Ты рули. провожатый, да? Ладно. Добрался до зимовья. Юрича нету, хотя он ушел меня немного вперед. Раньше свернул, шли напрямую через лес. Тут порядка километра было расстояние. Ну, надеюсь, придет, у него тоже эта точка есть в навигаторе. Не должен заблудиться. Так, вот кто-то бежит из собак. Слышу. Пыхтит. Ага, метель пришла. А, нет, Янда. Янда пришла. Ну что, где была? Юрича видела? Ночуем сегодня здесь. Тоже наготовим дров здесь. Попилим. Завтра будем выходить в сторону дома.
понадобится. Есть вода, да? Ну, Давайте котелочек я поставлю сразу. вот пока один возьми, а я сейчас что два поднесу. А что? А я упал. Да вы что? Так я 3 нес, и 40 поднес.